Эмоции накалились, когда Медведев давал традиционное интервью сразу после матча, которое транслировалось на большом экране корта. Зрители с новой силой начали освистывать российского теннисиста. Сам Медведев продемонстрировал самообладание и чувство юмора. «Вот это поддержка, благодаря вам всем я сумел победить сегодня, зарядился на 5 матчей вперед», — сказал теннисист. По словам президента Федерации тенниса России, ФТР, Шамиля Торпищева, победа в таких условиях должна сказаться положительно для российского теннисиста. Надо признаться, что соперник попался крайне неудобный для стиля Медведева, левша, рвет игру, здорово укорачивает. Медведев сумел победить в очень непростом матче, это победа с большим знаком плюс для Дани, но и трибуны, несомненно, придавали тонус Медведеву в тяжелые моменты игры. Хотя, лучше бы такие неэтичные эпизоды на таких крупных турнирах не происходили, сказал Торпищев. Россиянин занимает 5-ю строчку в рейтинге Ассоциации теннисистов-профессионалов, АТП. 19 августа Медведев впервые в карьере одержал победу на турнире серии Мастерс, выиграв в Цинциннати, штат Огайо, США, титул стал 5-м в карьере. Помимо Медведева, продолжает свое выступление другой представитель сборной России, Андрей Рублев. В женской части турнира дела российских теннисисток обстоят намного хуже. Все российские теннисистки покинули сетку одиночного женского турнира. Последний Нью-Йорк покинула Анна Калинская, проигравшая американке Кристиан в матче второго круга, 2-6, 3-6. На стадии второго круга, помимо Калинской, остановились Анастасия Павлюченкова, которая не смогла одолеть голландку Кики Бертенс, Маргарита Гаспарян, проигравшая Конти. Также в следующий раунд не прошла Екатерина Александрова, уступившая китаянке Чжан Шуай. В первом раунде турнир покинули Мария Шарапова, уступившая американке Сирене Уильямс, Дарья Касаткина, проигравшая британке Ханни Конти. На этой же стадии завершили выступление Светлана Кузнецова, уступившая Ан, Вероника Кудерметова, пропустившая дальше американку Франческу Ди Лоренцо, Наталья Вихлянцева, которая не сумела победить немку Юлию Гелгрис. Компанию им составили Анна Потапова, проигравшая 15-летней американке Кари Гауф и Анна Блинкова, уступившая действующей чемпионке турнира японке Наоми Осаки. По словам Торпищева, в российском женском теннисе идет переходный период и спортсменки еще не созрели для больших побед. У нас много талантливой молодежи, но рановато пока требовать от них многого. Нужно время, хотя, меня настораживает, что порой идет примитивный теннис.